He that some died. And so uh, when they restored order, he continued with the service. And it wasn't until he finished his sermon he was told people had been killed in the stampede. Spurgeon fainted when he heard that news. He went into a kind of catatonic state where he did, he slept for For more than 36 hours. И он впал в такое состояние комы чуть ли не, потому что он пролежал 36 часов фактически в таком состоянии сна. He didn't awaken until Tuesday. И как бы это произошло в воскресенье, и он пришел в себя только во вторник. Meanwhile, the uh, the city newspapers were И в это время городские газеты очень грубо его критиковали. They were saying If he didn't have a big ego, there wouldn't be so many people in that place. They were criticizing him for having gone ahead with the service after people died. They were virtually blaming him for the whole thing. And the critics were relentless. In fact, this sort of criticism went on for years. не забывали на протяжении нескольких лет. But in the of that, once Но сразу же после этого события, на протяжении следующих двух недель, как только Сперджен пришел в себя, он находился в ужасной депрессии.

he He said, and, and I think it's true, that these bouts with depression actually made his preaching more passionate and more effective. He believed the Lord subjected him to these things so that he could comfort other people in his misery. <clears throat> <smelling> um, but верил, but что he, he, he rarely talked about the Surrey Gardens disaster. But it clearly left a scar on his <laughs> memory. Но, несомненно, что эта трагедия оставила рубец на его памяти. Uh, семь человек погибло. Я только что проверил. И служение Спирджена по-прежнему процветало, несмотря на всю эту критику. Проповеди начали распространяться еще быстрее, чем когда-либо. Даже в этот момент, в этот момент, его слава начала выходить за рамки Англии. He came to А uh, в 1854 году, 1854 году, он оказался Uh, the cathedral in New Park Street Church. By 1858, Four years later, he was as famous in America as he was in England. Uh, his sermons were all printed and sold in America as well as in England. But that was at the that was just before the beginning of the American Civil War. Но Spurgeon began to preach against slavery. Когда Спёрджен начал проповедовать против рабства, то многие, многие в Америке, перестали его слушать. Потому что в принципе гражданская война и разразилась из-за рабства. Uh, I had several opportunities to visit America, but he never did. His travels were pretty much limited to Europe. I don't think he ever came as far east as Kiev. But he went as far south as Rome. And uh, he, uh, he would vacation in places like, uh, there was a little island off Denmark that he, he, took, he took a holiday. И иногда, когда он желал отдохнуть, был небольшой островок возле Дании, yes. куда он любил ездить на отдых. It's to read his logs of these И мне всегда интересно читать его дневник о своих ну, который он вел во время путешествий. There was in the, that loved uh, он почему-то любил путешествовать. однако, Связи с физическими проблемами ему стало очень тяжело путешествовать. И также вы помните о том, что его жена фактически не могла выходить за пределы дома, поэтому уезжая ему приходилось оставлять свою жену. Иногда она все же ездила с ним за границу, но из-за того, что для нее было так трудно путешествовать, она вскоре перестала это делать.

Это похоже на артрит. Э, другая болезнь, которая его беспокоила очень сильно. Это английский, это Что это? Я не знаю, что это. я не знаю, Не гаут, не Будем говорить артрит. Это похоже на артрит. Значит, эта болезнь возникает из-за преизбытка определенной кислоты в крови, и поэтому в конце концов как бы организм начинает воевать против себя, и это очень болезненно. Спурджен описывал его следующими словами. Он говорит, что представьте себе, что вы засовываете свою руку. он говорит, засовываете свою руку. Ну, в эту штуку, когда куда что-то... Что, -то, что -то, как? не, не, не мясорубка, а, например, если вы хотите под, над деталью поработать... Тиски. Тиски, да. Представьте себе, что вы засовываете руку в тиски э, и как можно более м, сильно затягиваете эти тиски, и теперь еще прокрутите два раза. Said, он говорит, вот, вот, э, как, насколько болезненно эта болезнь. Uh, Десять лет uh, спустя um, с того момента, как Спенджер uh, начал свое служение, он начал издавать журнал. It was called the Sword and the Trowel. Trowel? Trowel. It's a it's an instrument you use to spread um, mortar between bricks. Mm -hmm. Do you have that? Yes. Uh, значит, он, uh, у нас это есть, но я не знаю, как он называется. Uh, mm -hmm. Он начал издавать журнал, который назывался Меч. И вот эта треугольная штучка, которая... Мастерок. Мастерок, да, меч и мастерок. A, a, и это была ссылка на книгу Ниеми. Вы помните, что было определенное время, когда Не, Неемия восстанавливая стены Иерусалима? И Scripture says he he trained the workmen to, to put the stones in the wall with one hand and keep a sword in the other что люди, которые восстанавливали стену, они работали одной рукой, а другую руку держали на мече. So Поэтому они строили и защищали в одно и то же время. И сказал, что мы хотим, чтобы этим же занимался и этот журнал. Мы хотим назидать святых и защищать истину от волков. The Sword and the Trial is actually still being published. But it is a, uh, it's a, it's a wonderful resource. The, uh, the issues that Spurgeon did during his lifetime are filled with articles and anecdotes from him. A lot of things you won't find in his sermons that he wrote about in the magazine. И очень часто он то, о чем он не говорил в своих проповедях, писал в этом журнале. Он также основал несколько служений. Он

И э, на сегодняшний день это уже не приют для сирот, но это больше как э, социальный центр. He a Он э, начал основал пасторский колледж. It's still in и этот колледж по-прежнему существует, и я знаю, что Спурджен не одобрил бы того богословия, которое там преподается. It's a, it's a Сейчас там преподается смесь харизматического богословия с неортодоксией. Но, конечно же, так не было во времена Сперджила. He, uh, he

в 1861 году было открыто новое здание. It was the Оно было названо Скинии Метрополис. Uh, Если вы помните, у фасада были большие колонны впереди. Uh, and you see this by looking at it, it doesn't really look like a classical church, does it? This was deliberate. Yeah. Spurgeon said he wanted a building in the Greek style. Спайджен хотел, чтобы здание напоминало греческий театр. He said the New is Greek, потому что он сказал, что Новый Завет был написан на греческом языке. And so he it, a Greek, a Greek Поэтому он сказал, что я хочу, чтобы в Лондоне была церковь, которая выглядела бы по-гречески. Uh, там было достаточно места для 5000. И места, конечно же, нам никогда не доставало. Но Спенджен порой просил людей, которые уже давно ходили в церковь, для того, чтобы они...

Talk a bit about. Now, tomorrow, I'm going to talk about Spurgeon's controversies. <in> and we won't really be able to cover the whole ground, but uh, but I want to mention that Spurgeon uh, was embroiled in one controversy or another for most of his ministry. Как правило, во время всего своего служения Спэрджин был замешан то в одном споре, то в другом. И он не всегда проявлял инициативу в этом. One of the early was on his part. Но один из первых споров, в которых он решался, он был как бы... он себя сам туда привлек в этот спор. Ему надоело это англиканская церковь в том плане, что она была очень поверхностной, спасибо, была очень поверхностной, и он не мог этого больше терпеть. И англиканская церковь, я думаю, вы можете себе представить, что это, это государственная церковь. And in the history of the Church of England, it's always... It's always been sort of halfway reformed. There always have been, and there are to this day, uh, priests in the Anglican Church who really would prefer to be Roman Catholics. And so there's always been a, a heavy influence of sort of Romanism. И поэтому в англиканской церкви всегда было uh, серьезное влияние мимо католической церкви. Но все это вся эта ситуация накалилась к тому поколению, которое пришествовало Спурджу. Было определенное движение, которое началось в Оксфордском университете. Uh, иногда это движение называют движение трактов, uh, иногда его называют оксфордским движением. A, Но это было собрание uh, высоких по рангу руководителей англиканской церкви, которые становились все более и более

Uh, остался серьезный отпечаток uh, римско-католической uh, веры. Today we call them Сегодня и таких людей называют англо-католиками. Спэтчен и по-другому их называл. Он обычно называл их пузиатами. Потому что один из их лидеров... Was a man named, I think it was Cousy. Потому что одного из них, одного из руководителей как бы этого движения звали Эдвард Кузи. And so Spurgeon had this contempt for these Romanizing influences. поэтому Спурджен с презрением относился к этому тлетворному влиянию католического. And

Is the instrument of regeneration. Словами, so the teaching is that you're not born again until you are baptized, and it's the act of baptism that gives you this rebirth.

И поэтому Спенджин проповедовал проповедь, а, озаглавленную возрождение посредством крещения, где он критиковал этих а, руководителей англиканской церкви. И в Англии возник такой спор, которого еще не было. No nope. independent preacher had ever been so bold to criticize the Anglican Church that way. Spurgeon was criticized and ridiculed, and, and uh, uh, the newspapers, even the secular newspapers, were very harsh uh, in their criticism against him. из всех возможных источников, включая мирские средства массовой информации. Но он, тем не менее, продолжал гнуть свою линию. Он еще больше начал проповедовать об этой теме.

Uh, в этих брошюрах он uh, как бы опубликовал иллюстрации священников в их uh, одежде священнической. And he, he made fun of this, these И это были карикатуры. He, uh, he of a, of a a, он где-то нашел рисунок, где uh, у осла на спине... Uh, как бы была ну цвет его шерсти uh, как бы была такая краска, что на спине как будто бы был крест. и right uh, ну он это рядом с картинкой uh, англиканского священника, потому что как правило на их одежде они на спине носили большой крест. And said, What's the и Сперджен uh, как бы подписал и сказал, найдите отличие. Поэтому это достаточно брутальный юмор. Но он никогда не выходил за рамки. И даже uh -huh. многие из его врагов признавали это.

Uh, Неограниченная культура викторианская, что это настолько же смешно сегодня, как, как было смешно тогда. И однажды весьма образованная женщина подошла к нему и укорила его за его чувство юмора. Она сказала, мистер Сперджен, с кафедры не стоит шутить. It's not and Spurgeon said, "I know that." He said, "But if you knew how many funny things I think that I never say, you congratulate me for my But if you knew how many funny things I think of that I never say, you'd congratulate me for my restraint." And indeed, he did have a keen sense of humor. There's a whole chapter in the autobiography. И в одной из его автобиографий есть целая глава, посвященная его чувству юмора.

Но ä, вам придется мне как бы поверить на слово, что он был пористом. Пока я ищу следующее место, есть ли какие-то вопросы? Пожалуйста. Пожалуйста. Вы в самом начале биографии. Также говорили о том, что когда он был еще очень юн, он в своей церкви не слышал проповеди, которая указала бы ему на Христа и дала ему возможность покаяться. Он пришел в методистскую церковь, услышал там простую проповедь, которая направила его христу и он покаялся а сегодня в наших церквах во многих такое мнение что сегодня вот призывать людей к покаянию не обязательно можно просто проповедовать вы переводите Сейчас будет вопрос. Спержин, uh, uh, когда проповедовал и росла церковь у него, вот интересный сам момент. Он призывал людей к покаянию и как это происходило? Это первый вопрос. И второй я хочу знать вот именно его взгляд на то, нужно ли сегодня, когда проповедуешь, призывать людей к покаянию и как это делают они. Okay. So the first question is, how do you think Spurgeon, you know, used to call people to repentance? And because it's remarkable how fast this church grew and everything like that, and what is your opinion on calling people to repentance during you know Sunday morning services and how is it that how do you do it? Yeah, I I think we should always preach the gospel. Right. right. <laughs> so well, what did Spurgeon um, what do, and what do you do? OK. Do um, you have it? Yeah. OK. Good. Spurgeon ha had. он сказал, что из-за того, что я нигде не могу слышать Евангелие, я решил, что я ни одной проповеди не скажу, которой я бы не предоставил евангелие Sometimes he would preach on Christian virtues or, or things that have to do with sanctification. But he would always get to the gospel at the end. And, and uh, he always made sure that Christ was sort of the center of his message there's a great uh, distinction between a lot of the preaching you hear today where the preacher himself is the subject of the message. spurgeon agreed with paul. we don't preach ourselves. we preach christ. he problems